Прощай, прощай, позабудь меня без сути. Письма, письма стали как мост. Да будет мужественный твой путь, да будет он прям и прост, да будет во мгле для тебя гореть звездная мишура, да будет надежда греть ладонью твоего костра, да будут метели, снега, ветра и бешеный рев огня. Да будет удач впереди у тебя больше, чем у меня. Да будет могуч и прекрасен бой, гремущий в твоей груди. Я счастлив за тех, кому с тобой может быть по пути. Иосиф Бродский, июльская интермеца. Девушки, которых мы обнимали, с которыми мы спали, приятели, с которыми мы пили, родственники, которые нас кормили и все покупали, братья и сестры, которых мы так любили, знакомые, случайные соседи этажом выше, наши однокашники, наши учителя, да все вместе. Почему я их больше не вижу? Куда они исчезли? Приближается осень. Какая по счету приближается осень? Новая осень незнакомо шумит в листьях. Вот опять передо мной проезжают, проходят ночью в белом свете дня незнакомые красные лица. Неужели они умерли? Неужели это правда? Те, которые меня так любили, обнимали, смеялись. Неужели я не услышу издали крик брата? Неужели они ушли? А я остался здесь, один, среди старых и новых улиц. Прохожу один, ничего не вижу больше я. Мне нельзя входить, новеньких лестниц узость. И чужие квартиры шумят над моей болью. Ну шуми, шуми, новая жизнь над моим плачем. К новым, каким по счету, потерям привыкать, любови, незнакомым лицам, чужому шуму и к новым платьям. Ну звени, звени, закрывай передо мною двери. Ну шуми надо мной своим новым широким флагом. Тарахти подо мной, освещай мою тень своим камнем светлым, своим камнем твердым, маячим с брака. Оставляй меня моим мертвым. Спасибо. Иосиф Александрович, конец прекрасной эпохи. Потому что искусство поэзии требует слов. Я один из глухих, облысевших, угрюмых послов второсортной державы, связавшийся с этой, не желая насиловать собственный мозг, сам себе подавая одежду, спускаясь в киоск за вечерней газетой. Ветер гонит листву, старых лампочек тусклый накал. В этих грустных краях, чей эпиграф «Победа зеркал» при содействии луж порождает эффект изобилия. Даже воры крадут апельсин, амальгаму скребя. Впрочем, чувство, с которым глядишь на себя, а это чувство забыл я. В этих грустных краях все рассчитано на зиму. Сны, стены тюрем, пальто, туалеты невест, белизны новогодние, напитки, секундные стрелки, воробьиные кофты и грязь по числу щелочей. Британские нравы, белье и в руках скрипачей деревянные грелки. А этот крайний режим. Представляя объем волвой, чугуна и свинца, обалдела и тряхнешь головой, вспомнишь прежнюю власть на штыках и казачьих нагайках. Но садятся орлы, как магнит на железную смесь. Даже стулья плетеные держатся здесь, на болтах и нагайках.
Жить в эпоху свершения, имея возвышенный нрав, к сожалению, трудно. Красавица платье задрав. Видишь, то, что искал, они новые, дивные дивы. И не то, чтобы здесь Лобачевского твердо блюдут, но раздвинутый мир должен где-то сужаться. И тут конец перспективы. Только рыбы в морях знают себя на свободе. Но их немота вынуждает нас как бы к созданию своих этикеток и каст. И пространство торчит преискурантом. Время создано смертью. Нуждаясь в телах и вещах, создать тех и других, она ищет сырых овощах, кочет в нем над курантом. То ли карту Европы украли агенты властей, то ли пятерка шестых, остающихся в мире частей чересчур далека, то ли некая добрая фея надо мной ворожит, но отсюда бежать не могу. Сам себе наливаю, как гор, не кричать же испугу. Да чешу, как и фея. То ли пулю в висок, словно вместо ошибки престол. То ли дернуть отсюда по морю новым Христом, да и как не сбежать с пьяных глаз, обалдев от мороза, паровоз с кораблем. Все равно не сгоришь от стыда, как и чел на воде, не оставит на рельсах следа колесо паровоза. Что же пишут в газетах в разделе «Из зала суда»? Приговор приведен в исполнение. Взглянувши сюда, обыватель увидит сквозь очки в оловянной оправе, как лежит человек, не с лицом у кирпичной стены, но не спит, ибо брезговать куполом сны, продырявленным в праве. Зорька с этих времен корнями вплетается в те времена, не способные в общей своей слепоте отличать выпадавших из люлек от выпавших люлек. Белоглазая чуть. Даже смерти не хочет взглянуть. Жалко. Блюдец полно. Только не с кем стола вертануть, чтоб спросить с тебя, Рюрик. Зоркость этих времен — это зоркость к вещам тупика. Не по древу умом растекаться пристала пока, но плевком по стене. И не князю были динозавры. Для последней строки не вырвите птицы пера, не повели главе всех дел так, что ждать пора. До зеленого, ладно.